Жириновский хочет отправить мигрантов в Сибирь. Рейды в Туркменистане. Узбекистан. Намаз нельзя, концерт можно. У нас деньги есть. Есть проекты, нет рабочих. Российский депутат Владимир Жириновский рад был бы отправить трудовых мигрантов из Центральной Азии на Дальний Восток, Крайний Север и в Сибирь. Соответствующая видеозапись была опубликована на YouTube-канале ЛДПР ТВ. Поэтому идеальный вариант без мигрантов, но хотя бы их использовать Крайний Север, Дальний Восток, Сибирь, там, где они будут одни, но они должны нам строить огромные объекты, заводы, дороги. Также он подчеркнул, что русские не поедут жить и работать в Сибирь, где нет душа, а туалет находится на улице. Жить в бараках, может быть, без душа, туалет на улице. Напомним, что это далеко уже не первый раз, когда Жириновский делает унизительные заявления в адрес трудовых мигрантов из Центральной Азии. Ранее в марте текущего года Жириновский предлагал расселить всех мигрантов по заброшенным деревням. Даже с семьей пускай едут, дадим им жилье в пустующих деревнях России. Пусть там живут, они же хорошие земледельцы. Допустим, казахи и киргизы – кочевники, а таджики и узбеки – это земледельцы, заявил тогда депутат. Иммигрант будет получать 50 тысяч. И русский рабочий 50, нам не выгоден, он мигрант, он не умеет работать. Он приехал из сельской местности. Мы в космос поднимались, а они тяпками хлопок обрабатывали. И сегодня вы все... Сотрудники Министерства национальной безопасности Туркменистана проводят рейды в Липапской области и изымают всю исламскую литературу у жителей. Как сообщило 22 июля радио «Азаттык», рейды проводятся в нескольких городах области. В сообщении говорится, что управлением МНБ по Липапской области организованы массовые рейды по домам тех жителей, которые посещают мечети. Изымается любая исламская литература, кроме Корана, даже та, которая соответствует так называемым стандартам Туркменистана по религиозной литературе. Узнав об обысках, жители других районов начали прятать имеющуюся у них литературу. Следует отметить, что рейды начались в первый день праздника Курбан. Формально рейды обоснованы тем, что на фоне развивающихся событий в соседнем Афганистане в стране якобы активизировались проталибовские и проигиловские проповедники. Как сообщил информационному агентству на условиях анонимности один из пожилых жителей страны, по своему масштабу эти рейды напоминают гонения на верующих во времена советской власти. Сотрудники МНБ, находя любую религиозную книгу, даже если на соответствии стандартам религиозной литературы Туркменистана, начинают допрашивать граждан. Они доходят до того, что заставляют верующих пить водку, сообщил он. Примечательно, что подобного рода рейды проводятся в Туркменистане периодически. Так, например, осенью 2019 года органы безопасности города Мары вызвали всех посещающих мечеть на допрос, оказывая на них давление с целью вербовки доносчиков среди соблюдающих мусульман. А зимой 2020 года в Липапском вилаяте работникам бюджетных сфер запретили посещать мечети для совершения пятничной молитвы. Также весной 2021 года в Мары были закрыты все мечети, и жителям города запретили совершать праздничную молитву без каких-либо объяснений. И кроме этого, на протяжении долгих лет существует запрет на совершение молитвы на рабочем месте. Спустя 2 дня после запрета на проведение праздничной молитвы в мечетях столицы, в центре Ташкента прошел многотысячный концерт «Божалар Шоу». Соответствующее видео появилось на YouTube-канале Янги Кулгу. На видеозаписи видно, как тысячи людей собрались ради развлекательного шоу в Ташкент-Сити. Конечно, ни о какой социальной дистанции и речи не шло. Толпы людей развлекались, пели и танцевали до поздней ночи. Причем, как отмечают наблюдатели, подобные концерты проходят в Ташкенте несколько раз в неделю, и никакие эпидемиологические ограничения не мешают проведению такого рода мероприятий. Естественно, такого рода несправедливость в действиях властей вызвала волну возмущения в социальных сетях. Люди не понимают, почему намаз угрожает здоровью людей, а концерт нет. Напомним, ранее Советом улемов Управления мусульман Узбекистана принято решение об отмене совершения коллективной молитвы в честь Курбан-Хаита. Свое решение Совет улемов обосновал эпидемиологической ситуацией в стране. Согласно этому же решению, похоронные молитвы также предписано совершать дома с участием близких родственников. Также временно приостановлено совершение пятничных намазов. В узбекском сегменте соцсетей пользователи выразили несогласие с подобной несправедливостью. Так, например, бывший имам-хатыб ташкентской мечети Оминя Фазлидин Парпиев прокомментировал ситуацию в Фейсбуке.
В этой стране не признают интересы мусульман даже на 1% от должного, и все знают причину. Мусульмане здесь никто, самые последние люди. Их ценности, религия, убеждения и желания никого не интересуют. Это понимают все, только никто не решается признать это. Для правительства не имеет значения, расстроены вы или огорчены, ведь вы сами себя так поставили и также относитесь к другим, написал он.